Okay, so I'm very happy to be here. It's already many times I was in Moscow. Especially last time I was here during our hackathon we organized at the beginning of November. And we really have been excited about the quality of people working here, interested in the blockchain. And also we had a lot of fun. I see some of the people who also joined the hackathon here. So we are happy to be here. We are sorry that we organized this meetup at so short notice. We just wanted to use our opportunity to be here to share some of the insider information about what's going on in our group, and also some maybe information Thomas will provide to you about where the blockchain market is going on, how do we see the trends, and we can then open up some discussion if you are interested to reply any kind of questions, then feel free to ask. We are very happy if we are able to answer, so we try our best. But yeah, please let me translate first. Всем привет. Давайте я так без микрофона, потому что они как-то. Да, всем привет. Кисан в очередной раз в Москве, они уже не первый раз здесь и каждый раз возвращаются. Нравится и город сам, и тусовка. У меня такой немножко вольный перевод. У нас в середине ноября прошел совместный с Decent хакатон, и в общем-то Decent очень понравился отклик местного сообщества и качество вообще и команды людей, и идей проектов, которые были сделаны. То есть, ну, напомню, что у нас там на хакатон в итоге вышло 10 команд, до финального питча дошло 8. Наверное, знакомые лица с хакатона, там мы здесь тоже видим. И каждый раз компания с удовольствием в Москву возвращается. Значит, сегодня приехали для того, чтобы провести встречу, в том числе с сообществом, провести ряд бизнес-встреч. Вот, рассказать также Томаш расскажет о тенденциях вообще блокчейн-рынка, как компания себя видит, как видит дальнейшее развитие и как дальше, куда это все дальше пойдет. Ну и давайте построим это действительно в формате диалога. Если у вас какие-то есть вопросы по рынку, по компании Decent и вообще по всему происходящему, давайте это будем обсуждать. Пока слово, да. Thank you very much. So, I will start with some basic question. Quo vadis blockchain? So, where the blockchain is going on? I just used some of the data from analytics company Juniper about the blockchain enterprise survey, which have been done across 2017 and 18. So, as you can see, there are still a lot of enterprises who reply in a very positive way. They want to implement a blockchain-based solution across their existing IT systems. Another thing, other very important fact, there is a huge 11% of increase in blockchain adoptions over the past year. Also, if you compare to the 2017, most of the respondents confirm that they are already deploying some of the blockchain applications in the existing enterprise IT system. And last but not least, the opportunities, they don't come just from the fintech, but also come from other potential use cases or vertical sectors, especially is related to supply chain or logistics, but also using the blockchain as another alternative to authentication and identity management, and also heavily use of smart contracts. Да, ну давайте несколько слов о тенденциях блокчейна рынка. Компания Juniper провела недавно опрос, который там покрывал развитие рынка за 17-18 годы. В общем-то, интерес не ослабевает. 65% опрошенных компаний по-прежнему заинтересованы в том, чтобы в своих IT-разработках так или иначе применять блокчейн, и порядка 10 тысяч сотрудников этих компаний опрошенных, они либо уже занимаются как-то блокчейном, либо планируют быть вовлеченными. При этом, да, так. Количество опрошенных компаний, оно тоже выросло на 11%, ну, по сравнению с тем, что они делали раньше. При этом наблюдается сдвиг в сторону там больше диверсификации use cases блокчейна. То есть, в частности, если это там раньше было там,
больше связано с финтехом. Сейчас это все идет также в сферу логистики, там, верификации данных, цепочки поставок. Но вот цифра такая, что если раньше, там, в прошлом году, имеется 18-й, 34% всех блокчейн-компаний не ориентируются на платежные сервисы, то есть сейчас это 15%. Okay. So what does this data say to us? That of course, we all know that the market is probably right now down and is still probably a little bit recovering. I'm speaking about the crypto markets, but the technology itself, so underlying technology, the blockchain, is still very hot, especially in the enterprise world, so there is still too much to do. Да, ну и о чем, как мы это все воспринимаем, о чем это нам говорит, о том, что да, у нас может быть рынок, там сам рынок на спаде, но в общем технология никуда не делась, она по-прежнему имеет большой потенциал, в частности в корпоративном применении, в применении в реальном секторе. So, I will continue to just give some introduction about ourselves for those who don't know our company. So, DeCena has been founded in 2015, so almost 4 years ago. We went in ICO in 2016, so, and we're among the first 20 ICO in the history. At the time, we fundraised almost 5,000 Bitcoin. 6,000. Да. Компания DeCena была основана в 2015 году, в конце 2016 года они провели на тот момент 20-е вообще в мире по счету ICO, и на тот момент они привлекли, ну я сейчас помню, 5782 биткоина. То есть по тем временам это был, по-моему, третий там по размеру ICO. And our original goal was to develop the blockchain protocol, the open source blockchain protocol, fully dedicated and specialized for digital content distribution. But across the year, how we built the infrastructure and developed the first use cases and proof of concepts, we realized simply that this protocol is very good also across different other use cases in different verticals, like aerospace, healthcare, energy, blockchain for good, etc. Да, изначально идея вообще была создать блокчейн для дистрибуции контента, но потом там, в течение прошлого года, особенно 18-го, пока по мере того, как платформа развивалась, компания обнаружила, что есть много таких хороших use cases для этого в различных сферах здравоохранения, энергетики, там, даже в аэрокосмической отрасли. Но вот у нас с ними в сфере там, условно сделай мир лучше мира во всем мире. So what is our mission? Our mission is to build a huge ecosystem of people who are enthusiasts or enthusiasts about the blockchain, who can develop any kind of decentralized applications on our open source blockchain protocol. И конечная цель компании — это действительно создать большую глобальную экосистему для людей, энтузиастов блокчейна, которые мы в рамках этой экосистемы на платформе Decor могли бы сами строить любые типы централизованных приложений для самоуправления сфера. And by doing that, we can definitely support, you know, these teams and projects, because we are a fully global company with a headquarters in Bratislava, Slovakia, with around 60 to 70 people, and also second biggest office in China, in Shanghai, almost 30 people, and other branches, especially in Southeast Asia, in Korea, in Hong Kong, Vietnam, Singapore, and now we are also opening in Indonesia. Да, и компания для этого, она, естественно, такие проекты готовы поддерживать. У них для этого есть там, чтобы поддерживать глобальную платформу, есть глобальная сеть. У них центр разработки в Словакии, порядка 60 человек работает, поддерживает ядро блокчейна. Также сам фонд этот, нон-профит, он зарегистрирован в Швейцарии, и офисы, там, крупный офис в Китае, порядка 30 человек, и целой сетью в Юго-Восточной Азии, это Вьетнам, Сингапур, Гонконг, Тайвань, Индонезия, вот сейчас она очень много. Many others. Да, ну и да, многие другие. So, if we look back to our roadmap, since when we started, as you can see, since the establishment and ICO, almost we are 2 years then we launched our mainnet network in 2017. Last year was very important year for us to consolidate the infrastructure, especially deploying the web wallet,
deploying also the SDK for Android, so you can now already start developing your mobile decentralized application on top of our network. And practically now, in the beginning of 2019, we, according to our roadmap, are delivering also the new version of Explorer. And in the probably Q2, we will be releasing also iOS SDK, also to build the wallet. Да, ну и прошлый год как раз прошел там у компании как бы консолидация экосистемы, формирование новых партнеров, поиски новых проектов, но и на самой платформе в конце прошлого года был запущен SDK на Android, и на этот год цель запустить блокчейн Explorer, кошелек и SDK на iOS. And this is of course related to Decore, but apart from that, we successfully launched our first really robust big application, decentralized application called Alax. Да, ну и там это, что касается самой платформы, самого блокчейна, с точки зрения применения, то есть был запущен крупный проект Alax, это игровой токен сейчас. And which is practically the white labeled App Store for distributing the mobile games in Southeast Asia. Да, то есть это по сути marketplace игровых приложений на мобильной игровой платформе в Юго-Восточной Азии. So this mainly, of course, we are now also finishing the development on many other proof of concepts and applications, both for commercial customers, but also for our incubus company and other partners. Да, мы сейчас реализуется много проектов и запускается много новых приложений там сами или в партнерстве с нашими партнерами. So moving forward. Here you can see some of the releases which are planned for this year. For this Q1 in terms of product, there is upgrade, as I mentioned, of our Explorer. There is a release of the wallet also for iOS system. There is end of life. We are practically phasing out Decent Go, which was the original, let's say, prototype of digital content distribution. And we finished also successfully the swap, so-called air swap or ERC20 swap of our Alax tokens to our Decore. Да, ну вот планы на первый квартал, в частности этого года, это запуск кошельков на iOS, на Android. Потом они сейчас выводят из упрощения Decent Go, да. Ну это, то есть это была первая итерация системы распределения цифрового контента. Вот, и также они сейчас осуществляют миграцию токена Alax ERC20 на Decore тоже. And you can see also some interesting also name, it's called Token for Hope, it's a special project. I believe maybe Polina or Anton can tell something more. Да, ну вот еще тоже продукт новый, это Token for Hope, я, может быть, вкратце расскажу, это наш с ними совместный продукт. Идея в чем? Значит, есть в Вене такая благотворительная ассоциация, называется Wiener Hilfswerk. Это, как сказать, благотворительный фонд и сеть социальных магазинов. И они людям распределяли помощь малообеспеченным семьям, но для того, чтобы там они не пробивали, не проигрывали, не теряли там как-то эти деньги, они им выдавали их в виде пластиковых монет. Соответственно, расходы там на там, их напечатать, раздать, инкассацию, учет и так далее. И мы это все заменили цифровым токеном. То есть сейчас люди приходят, но сейчас это выглядит, они получают там QR-код или вообще пин-код просто, приходят в магазин и, по сути, за токен они покупают товары. То есть этот токен уже находится в обращении в Вене. Там. Ну, то есть у нас, в принципе, end-to-end разработка заняла там всего 4 месяца, потому что мы использовали движок Alax как, ну, как движок для этого. И 5 февраля запустили, там в первые 3 дня там, у нас для пилота собрано 10 тысяч евро пожертвований и 48 семей включено. Вот в первые там 2-3 дня там 8 семей зарегистрировались, в первые 2-3 дня они там порядка 500 евро уже потратили на покупку. Но это было 2 недели назад, мы сейчас апдейт получаем, какая там динамика утилизации. То есть, в принципе, у нас можно сказать, что есть такой уже благотворительный стейблкоин, но дальше идея в том, чтобы этот коин превратить в инструмент для инвестиций, чтобы можно было не просто распределять благотворительный взнос, а можно было бы инвестировать в людей именно, и когда они как-то возвращают там что-то обществу в виде там экономического капитала, там зарплаты, предпринимательства, чтобы это обретало экономическую стоимость. Это у нас следующая итерация.
меня такой вольный перевод получился. So then, of course, if you want to know more about this project, you get in touch with Anton or Juna. So, and what I mentioned also, we are now preparing also some other SDKs for other programming languages, like for PHP, JavaScript, etc., to come, you know, especially during this year. Да, но в течение года, там до конца года будут запущены SDK также для Java, для PHP. In terms of deployment, so related to Docker, we already tested successfully the deployment using the Docker application, which is very easy, so especially for people who are not too much familiar with the technical languages, etc., they can deploy the node very quickly in terms of a couple of seconds. Docker. Да, докер и докер. Да, короче, поддерживаем докер и докер. Можно вопрос, да? Сейчас. По-русски ваш вопрос. Вы еще